Так, а чтобы развести костер такого плана, мы всего лишь воспользовались топором и ручной цепной пилой туристической. Ножом мы, считай, тут ничего и не делали. И ну и огнем, да, запалили. Вот. Еще можно делать топором вот так вот. Что? Палочка такая. Вот, чтобы лучше разгоралось. Сегодня у нас в гостях русская воля. Так можно делать. Да, вот если не без ножа. И намного даже веселее. Ну, наверное, надо довести топор на водниках. Да, наверное. На 3000-никах. Там, наверное, штучек 5-6 надо пройтись. Камней. Камней, да. Чтобы... Ну и на алмазах там. На 11-тысячник. Потом на пасте. Паста само собой. На белый и на серый. На обеих, короче, надо пройтись. Вдвоем оно веселее получается. Кружка только одна. Котелков не взяли. Че, по-моему, неплохо получилось. Душевно. Угу. Тут это. И вот говорят, сапоги из того же материала, что и у меня, только сапоги, а не ботинки. И ничего не протыкается. И ничего не протыкается. Но я свои еще не ходил. Своих. Пизжу. Конечно же, еще этот у нас был. Ну, им можно было, в принципе, не обходиться, но он мне помог вот всякую вот эту вот на мелочь попилить. Баха, пила отличная. Теперь надо спрос изучить на японские пилы. Ну, хотя и этой вполне достаточно, это уже задротство. Подсели мы на снарягу. Бушкрафт кончился тогда, когда мы, блядь, начали покупать всю хуйню. Бушкрафт был тогда, когда у нас ничего не было. Вот мы что поняли тут. Но снаряга все равно хорошо, конечно же. Вот так там, как там говорят, там, в умелых руках там. Да. Стеклянный хер ненадолго. В условиях уличного боя и худо видно, да? Это этих, как-то, кредо ножевиков, или кого там, самооборонщиков. Да, ладно. Вот так вот. Там вот. Чай из еловых веток. Пока без морожки еще наберем, что пойдем. Морожки, зайчих котихов. Тут вот. Говорят, они же полезные. Они же едят траву одну только. Можно тоже заваривать. Малинник тут. Но его сейчас не заваришь. Малину надо молодую варить. Помнится. А про котелки я вам потом расскажу. Почему котелки я люблю. То мне тут один товарищ наш. У нас мы начали, короче, кого-то троллить, и про котелки речь зашла. И вот я понял, почему мне нравятся котелки. Вот, ну ладно, давайте.